абсолютно бесполезной, тупейшей, ненужной конструкции из гипсокартона. Одна, кстати, находится у вас за спиной. Что может быть тупее этой ниши? Только то, что находится за моей спиной, потому что вот эта хренотень раз в 10 больше. Это все люди сделали специально сами из гипсокартона. В результате получили вот такой вот неудобный вход в спальню, потому что не глядя на выключатель не попадаешь. Вот такой вот обшарпанный угол, потому что по выключателю все время пытаются попасть. Кучу денег за все это переплатили и еще и плинтусами все это замучились обрамлять. Что может быть тупее? Я думаю, ничего. Эта стена победила. Именно поэтому в моих проектах все стены всегда абсолютно прямые. И поэтому любой ремонт нужно начинать с земс-проекта. Запомните, zems.pro, а не вот эта вот фееричная красота с леопардовыми вставками. До свидания.